Всем привет! Citroen C5 вот такой у нас сегодня. Очень комфортный, мягкий автомобиль. Но вопрос не в этом. Будем разбираться с проблемой стеклоподъемников. Ситуация вот такая. Сейчас покажу, включу зажигание. Ой, тут что-то у человека все светится, но это не это вопрос. Итак, мы включили зажигание. Слышно, стеклоподъемник хрустит, но окно не опускается, не поднимается. Итак, оба передних стеклоподъемника. Разберем сейчас одну дверь. Попытаемся понять, в чем проблема. Ну, если возможно, отремонтируем. Нет, закажем новую деталь. Поехали, разбираем дверь. Итак, аккуратно поддев отверточкой где-нибудь снизу, снимаем вот эту вот такую пластмассовую саблю. Она вся на защелках. Но защелки довольно нежные, поэтому поддевайте аккуратно. Там мы увидим один торс, второй торс. Но больше пока ничего не вижу. Попытаемся поддеть еще вот эту пластмасску. Скорее всего, под ней что-то где-то должно быть. Так, сняли мы обшивку. Она крепится вот здесь по бокам, снизу. Видите, остатки клипс. Клипсы, к сожалению, ни одна не уцелела. Сверху просто вставляется, как и на старом Citroёне. То есть, когда будем вставлять, сначала заводим вверх и защелкиваем все клипсы. Клипсы мы закажем все. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 клипс на одну обшивку. Мы будем снимать и вторую сторону. 14 клипс будем заказывать. Отсоединяем все разъемы, убираем в сторонку. Будем добираться до стеклоподъемника. Открутим вот этот кронштейн, чтобы утеплитель сильно не уродовать. Постараться его аккуратно убрать. Он вставлен в дверь вот такой формы защелка. Отпускается и проворачивается. Убираем в сторонку. Итак, срезали мы весь утеплитель. Материал хрупкий, отодвинуть его не получается, ломается. Чтобы не портить, решили срезать. Здесь мы видим оборванный трос. Сюда придется заказывать. Да, вот обрывки троса видны. Он сгнил. Мы закажем механизм стеклоподъемника или в сборе стеклоподъемник. Будет зависеть, конечно же, от цены. И заменим. По замене здесь особых проблем не должно быть. Крепится механизм раз. Вот здесь вот снимается утеплитель 2. Так, третий будет под динамиком, скорее всего. Да. Вот здесь вот под динамиком. Но это тоже на заклепках придется все отсверливать. Или попробовать открутить сам динамик, не трогая подиумом. Четвертое будет где-то под ручкой, скорее всего. Ага, вот так вот снимается ручка. Я здесь впервые в этом автомобиле разбираюсь. Вот здесь будет вторая гайка. Замена ничего сложного не обещает. Открутится двигатель, снимется с паза. И вот сюда вот должно все вывести. Троса мягкие, механизм также станет. Проблема будет решена. Снимать дополнительное видео не вижу смысла. Заменить механизм уже при снятой обшивке ничего сложного не представит. Осталось здесь буквально 4 болтика, собственно говоря, и один будет под подиумом. И все. Ну, в крайнем случае, если будет проблема, нужно будет открутить. Сейчас, пожалуй, возьму зеркало, сразу посмотрю, на чем крепится. Итак, взяв зеркало, чтобы сразу не вводить вас в заблуждение, моторчик крепится на обычных болтах. Проблем переставить, я не знаю, на видео вам не видно, мне видно хорошо. Там стоит обычный торс. Их там будет раз, два, 3 штуки. Вот как раз мы видим в зеркале оборванный намотанный трос. Все это можно будет переставить. Итак, закажем, если возможно, отдельно механизм переднего стеклоподъемника заменим. Я думаю, он будет отдельно, с этим проблем не будет. Заказываем на левую дверь и на правую дверь.
заменим и также закажем. Мы уже посчитали, 14 клипс нам всего нужно. И эта проблема будет у нас решена. Всем спасибо. Пользуйтесь, подписывайтесь на канал. Придет запчасть, мы сюда это поставим. Дополнительно снимать уже не буду. Осталось совсем немного. Это все просто. Всем привет.